Жінка повинна знати, що побіди були смачні, треба їх готувати рідко. В ефірі програма Світська кухня та я, її ведуча Світлана Островська. Вітаю вас. Смачні рецепти в кулінарному журналі кушать подано». Готуйте із задоволенням. Ну что, друзья, мы снова на Светской кухне. С вами я, Светлана Островская, наша любимая команда и мой новый гость, представитель шоу-бизнеса, директор Укргосконцерта Валерий Куцевалов. Валерий, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте всем. Рада приветствовать вас на нашей кухне. И готовить мы с вами будем два интересных блюда винегрет. Угу. Классический доступный, но по новому рецепту винегрет с французской заправкой. И э, итальянское блюдо э, Пасту Пенне Арабиата. Вот сейчас раз я вам расскажу, Красивое как название, это дело, да. делается. Да. Вы вообще любите готовить? Готовите? Да, я люблю готовить, но я люблю готовить уху, жареную картошечку, такие вот без э, каких-то таких особых отклонений в сторону географии там Италии или еще чего-то. Так ну отлично. Мы тогда приступаем и потихонечку будем продолжать и наш разговор. Так okay. я для начала наверное сразу поставлю воду. У нас замечательная плита Сименс. Как вы относитесь к тому, чтобы начинать резать все на винегрет? Я умею резать Отлично. на винегрет. Отлично. Да. Э, у нас есть ножи? Угу. Есть большие ножи, вам какой? Мне такой маленький. Отлично. Все, тогда э, начинайте. Свеклу, морковку, картошку, лук. Можно, наверное, половинку луковицы той. Хорошо. Так, сейчас я вам дам мисочку. Валерия, ну вот расскажите, какие самые странные райдеры с точки зрения еды у наших звезд? Если сказать, что... Практически все просят обязательно рюмочку, к... рюмочку, коньячку, ага. то, наверное, никого не удивлю. Есть артисты, которые просят обязательно, чтобы был черный хлеб и бутерброды, ну, для того, чтобы сделать бутерброды с сальцом. Угу. Это, это Михаил Михайлович Поплавский, наверное, это... да? Причем, это... закажите, пожалуйста, Батьковскую хату, Смотритесь, ка да. пожалуйста. Там недорогие бутерброды с салом. Угу. А, вот еще, знаете, ага. такой странный был райдер, но это не наших я э, организовал День города Ивана Франковска пару лет назад. И э, по пожеланию заказчика мы туда привезли Криса Нормана. Да. И был сольный концерт Криса Нормана прямо в центре города, поставили сцену, весь город собрался, поприезжали там. То есть бесплатный концерт? Да, да, для да горожан. бесплатно для горожан на День города Ивана Франковска. Так вот, райдер был у Криса Нормана, который меня вообще удивил. Во-первых, надо было две полуторалитровые бутылки виски, uh -huh. не помню, какой виски, как он назывался, неважно. Но самое интересное, он должен был жить в номере, uh -huh. мы его в гостинице в центре Ивана Франкова поселили, а в номере должны быть круглосуточно черные шторы. Uh -huh. Черные шторы, они должны быть закрыты, зашторены. Uh -huh. И мы... Ну, что связь и технические... он связь с воображал? <laughs> Технические работники Укргосконцерта приехали за два дня туда и занимались вот этим, что драпировали окна. Но задрапировали, было темно. Ну вот вообще, если сравнивать украинских и русских, и, и, зарубежных звезд, кто капризный? Да вы знаете, я много работал, с, например, с Николаем Басковым, угу. и вообще не капризный, хотя очень звездный, да, известный и популярный. Он совершенно без пафоса. Например, мы сидели, разговаривали, я просто говорю своему помощнику, я говорю, Серега, я говорю, надо где-то кофейка. Коля говорит, сейчас я тебе принесу. Скачай, сейчас выку, сбили, серьезно, да, да. Реально, реально. <laughs> Это говорит о том, что человек совершенно не заморачивается на этом. Он себя в другом проявляет и от другого получает финансовое удовольствие. <laughs> При его зарплате можно, в принципе, и за кофейком сбегать. <laughs> ну да, ничего не случится. А, а вообще, вы говорите... Российские звезды. А вы знаете, что, обращу ваше внимание, что в России практически все звезды украинцы. Так, если обратить внимание, начиная с Кобзон, Долина, Меладзе. Ну вот, вот там, я кстати, вас как раз... Трубач, э -э Серов, Крутой. Это все наши отечественные ребята, которые просто в свое время уехали в Москву для того, чтобы mm -hmm. раскрутиться в последнее время. Ну вот сейчас какая ситуация? Вот сейчас благоприятная ситуация для развития а, себя в шоу-бизнесе, или все-таки стоит тоже посмотреть на ту же Россию? Как вы считаете? Вы понимаете, мы с вами не изобретем велосипед, да? Uh -huh. То есть все равно почему? почему? Потому что все деньги в России. А в этом смысле? Да. Да. У них uh -huh. свой газ, у них своя не, у них есть возможность потратить много на развитие шоу-бизнеса и культуры в целом. В нашей стране, к сожалению, меньше возможностей на эту тему. То есть мы приходим к, к, к такому выводу, что все-таки деньги являются определяющими, да, для того, конечно, чтобы сделать карьеру. Конечно. Для того, чтобы сделать карьеру, в первую очередь надо понимать, кто за эту карьеру платит. Угу. Так, я лучок дорезал и даже не всплотнул ни разу. Но мы его помыли в холодной воде. Да? Поэтому он не да. щиплет мне в глаза, да? Да. Я понял. Но вот да. все-таки, Валерий. Такие русские звезды, как российские Ваенга, Михайлов. Ну, понятно, ага. что все начиналось с денег, но в то же время мы видим, там, скажем, украинский пример, тоже Камалью, извините. Ага. <с> вот. Деньги ведь все равно не всегда решаются или всегда? Но деньги нужны тому человеку, нужны и помогут тому человеку, у которого есть вкус музыкальный ага. и который понимает, <клышлен> что от него хочет слышать или видеть зритель. Потому что большинство артистов, так называемых, к сожалению, свое творчество навязывают. И от того, сколько они купили эфиров на музыкальном канале, совершенно не зависит, нужен этот артист публике или не нужен. Вот просто приходит момент, когда клип, который закручивает за деньги артиста, начинает раздражать публику. Угу. И все, человек смотрит. Очередной раз появился надоевший ему клип. и просто переключает канал. Вы режьте, режьте, Валерий, а кого не останавливайтесь. Кого мне еще зарезать? Пожалуйста, свекла у вас, да? морковочка у вас хорошо. ждет, картошка. А вот лучок уже вот сюда, да? Да, конечно, сюда? да. Это мы с вами уже приступаем Фу -фу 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 -фу. к винегрету. А я тем временем делаю же макароны будут пенно арабиата. То да. есть кроме макарон там будет еще много всего интересного. О чем я расскажу чуть позже, чтобы не прерывать такую, такую интересную я, кстати, беседу? Да, я, кстати, макароны умею готовить только по-плоской, знаете, варишь да. макароны, я потом туда выворачиваешь тушенку. У, у вас с Филинпом одна школа, да? потому что он как раз готовил макароны практически по-плоски, но с тунцом Микада. Не а. вот. Нет, я из семьи военного, папа военный, поэтому по военным городкам все детские. И макароны по-плоски была любимая еда, в общем-то. Так, ну давайте продолжать. Ну вот все-таки Стас Михайлов, да. он входит в число ваших любимых исполнителей? Вы знаете, я слушать его не люблю, но я его принимаю как звезду, которая сегодня есть на, на, на музыкальном рынке. Угу. И с этим сложно сегодня поспорить. Ну два концерта И два аншлага, да. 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 Я говорю, лично я не люблю. Угу. Но то, что он сегодня популярен, то, что он имеет... То, что он востребован, то, что у него каждый день концерты. Это говорит об этом. И гонорар 80 тысяч евро. Правда, кстати, что у него гонорар 80 тысяч евро? Я слышал, что 100 тысяч евро. 100 говорит, да, уже да. поддержал. К да. моменту выхода нашей передачи будет уже 120. Ну, ну. Неплохо бы, если бы он делился с С с поцела. Так, ну что, друзья, мы продолжаем. Валерий Куцевалов, директор Укргосконцерта, просто мастерски, филигранно, я бы даже сказала, нарезал свеклу. Сейчас мы приступаем к нарезке морковки, картошки. В общем, мы готовим винегрет по-французски, по новому рецепту. И а, я тем временем уже поджарила бекончик, он там доходит до кондиции. Лучок для нашего соуса к пасте пенна И у нас уже вода э, закипела, я и вообще посолю и брошу сразу же замечательный фен на торговой марке Микада. И всем рекомендую, кто еще не попал. Так, Валерий, да. вы не останавливайтесь, пожалуйста, вырежьте, у нас все круто. У бекон стреляется. Просто, не ничего, не ничего. Вы же из теми военного, у да. вас наверняка нет. Военная тревога. Да, а, военная да, тревога. Скажите да. мне, пожалуйста. вот Ваш проект замечательный, да. «Аллея Звезд, да? Да, есть такой проект. Он да. на Майдане Незалежности, да, Сколько, я понимаю, или где Аллея? Он Аллея Звезд, была на Майдане Незалежности, а два года назад мы перенесли ее туда, где она должна была изначально находиться. На крещатике ага. у входа в Сколько сейчас там от этих мемориальных досок, или как это называется? Вот называется звездами. Звезд, да. да. С, э, на каждой звезде нап написано имя обладателя. И мобильный телефон. Мобильный телефон это уже за отдельную плату. А звезда бесплатно. Только Организация за концертов. Я имею в виду мобильный телефон продюсера. Организация а. концертов. И на депутат. Надо будет Получилось. подумать над этим. За дополнительно, да. Я да. На самом деле на аллею звезд за деньги попасть невозможно. Потому что угу. концептуально изначально было спланировано так, что звезду может получить только человек, который родился в Украине, неважно, где он живет сейчас, да. хоть в Америке, хоть да. в России, неважно. И прославляет Украину своим именем в мире. Это Лариса Латынина, это Сергей Бубка, это Олег Блохин. То есть да. те люди, которые знают да. в мире. Ну, это вы вот придумали так. этот проект, да, насколько да, я поняла? Да, да. да. Ну, его придумал не я на самом деле, он же придуман еще в Голливуде, вы знаете. Да, да, конечно. Я просто когда-то в 99-м году подумал, что почему бы в Украине не сделать такой проект. А поскольку я парень инициативный, то довел это дело до практической реализации. А мы добавляем в наш лучок с чесночком, слышите уже какой запах? Микада, стерилизованные грибочки, потрясающая вещь. Без ГМО, кстати. Да, и без ГМО, и без... И всяких разных консервантов. Они свежие. И в общем-то нас много. У нас кастрюля большая мы грибочков сегодня жалеть не будем. Угу. Так, картошечка вас ждет, Валерий. Ой, что, что я вам хочу сказать? Так много? Может, ее так подгрызаю? Ну, поджарит вам да? картошечку? Да, Не, ну, ну вам же нужно чем-то заниматься, <с понимаете? Скажите, как звездам, которые уже как бы... Вот Сфера Тара, Кобзона вы упомянули. Ну, в общем-то, молодое поколение совершенно другую музыку сейчас выбирает и слушает. И зрители этих людей, этих артистов, они, в общем-то, тоже уходят вместе с артистами. Как вы считаете, можно ли вот вернуть им вторую жизнь, и если да, то как? Ну, во-первых, я не считаю, что Кобзон или Ротару уходят, не считаю так. Ну, у, них, у них сегодня возможность собрать э, большое количество людей гораздо больше, чем у любого молодого исполнителя, потому что обратите внимание, кто сегодня из молодых исполнителей ездит на гастроли именно на кассовые концерты. Не отрицается, что все равно молодого поколения слушают другую музыку выбирает другую музыку. Вы знаете, Кобзон столько спел хитовых песен. Там с одного фильма только 17 мгновений весны. Угу. Эти песни будут жить вечно. А вот те песни, которые сегодня пишут, к сожалению, из-за того, что нету художественных советов, худсовета так называемые, угу. значит, в эфир попадает все кому что не лень. Написал, проснулся с Бадуна написал какую-то полупольку, полунепонятную, и она уже в эфире. А так не должно быть. Ну вот, Валерий, вы же организовываете еще ОКР это понятно, что организация, которая да. организовывает государственные концерты. Ну мы не только государственные, в первую очередь ну, государственные, государственные. да, но ну, если обращаются, то... Организуют. Сколько обычно концертов вот на протяжении года вам приходится курировать, если так можно сказать? Вы знаете, очень много, потому что э, Министерство культуры поддерживает и не только же эстрада у нас есть, правильно? Да. Министерство культуры это огромная структура, которая вообще полностью занимается культурой в Украине. Это и библиотеки, и театры, и культ культпросветучилища, и цирки и так далее и так далее. Это целая система, которая работает на то, чтобы поддержать и развивать культуру. Я вам уже грибочки, э, вернее огурчики, микада, корнишончики уже начинаю ваш. Да, они еще с картошки не разделяются. Да, да, да. Ничего, мы успеем. Мы успеем. Итак, сколько концертов? Много это сколько? Это? Что такое концерты? Допустим, творческие вечера. Вот недавно мы организовывали творческий вечер композитора Гринишина. Ему было 90 лет. Да, он это сам еще... пришел. Потрясающий действительно. Он да. пришел на свой творческий вечер. Там были артисты народных инструментов. Неужели их, это я написал? И хор, Не и хор веревки нет. Он, он, встал в 90 лет, продирижировал uh -huh. хором хор веревки. Я был удивлен, я был удивлен приятно. Так, вам нужно задание дать, да, какое-то хорошее? Да, дайте задание. Может, какую-то зелень покромсать? Подождите, зелень – это последний нюанс. Давайте-ка вы положите туда вот такие грибочки опята микада. Да, куда-туда? Мы же по-новому делаем винегрет. Вот сюда, да? И сюда, и туда, я думаю, что можно будет положить. А это такие же грибочки? У нас размножился методом клонирования наш винегрет, у нас теперь две мисочки. Да, это такие же грибочки, как Юрик Квиленков. Да, я баба Галя сбираю, да, в селе. Да, потрясающие грибы, серьезно вкусные. Вот, можно их туда отправить. Хорошо. Ну, хорошо, давайте тогда вернемся к международным проектам. Я знаю, что ваше предприятие, организация, как еще можно сказать, да, фирма, контора, да, проводит различные государственные мероприятия, концерты, да? да вот расскажите о самых интересных, не знаю, запомнившихся, ближайших. Вы знаете, я вам скажу, что из таких грандиозных масштабных проектов, конечно, это был в 2010 году 65-летие Победы. Вот мы занимались полностью 65-летием Победы, и дворец Украина, и встречали поезда Победы вот эти, угу. и на Майдане на Залежности огромный галоконцерт был, да. да. Угу. И это было <свеч>, очень интересно. Во-первых, это было интересно с точки зрения духовности, потому что я скажу честно, что вот, мы вначале говорили о России, да? да, можно сказать это и об Америке, и об Израиле, и о многих странах, Наполовину, в которых... <свеч> Очень высоко развито чувство патриотизма. К сожалению, я могу сказать, или я его не вижу патриотизма в нашей стране, да, у нас время почему-то делят на запад и восток, хотя страна одна. И я уже даже разговаривал с министром культуры и предложил, вышел с инициативой сделать Объединиться. акцию, акцию угу. под девизом Мистецтво Едная нация». Потому что не должно быть. Ведь посмотрите, в России, да, это же многонациональная страна, там сколько Конечно. всяких автономных, и якуты, и татары там, и кто хотите, понимаете, и калмыки. И... У нас есть такой универсальный продукт, как каперсы, который подходит и к моему блюду, и к блюду, который готовит Валерий Кацавов от Торгового маркетинга. Это Микола. правильно. Это да. Правильно. Каперсы это... Да, обязательно. это здоровое да. Вещь. Так, я продолжаю продолжать, как говорит мой друг да, Володя да, да. Россия, многонациональная страна. да. И посмотрите, как как высоко развито чувство патриотизма там. Нет, ребята, вы посмотрите, как оливку как, нарезал, как нарезал оливку, это практически да получилось теперь кайф. Теперь как как можно вместо блендера, не знаю, миксера Я могу работать блендером, только гонорар увеличу чуть-чуть и вперед. Так, ну что, друзья, мы продолжаем с Валерием Куцевалом готовить винегрет с французской заправкой. Он у нас почти готов. И потрясающее блюдо с итальянским акцентом – макароны пена арбята, которые у меня тоже уже практически готовы. Валерий, я хочу вам доверить самую ответственную миссию. миссию да? Вы как, йогой занимаетесь? Нет? Йогой не занимаюсь, не занимаетесь. Горячую но миссию вам доверить лучше можно. Не доверять. А, а вы знаете, эта потрясающая кастрюля почему-то холодная. Я да? не знаю, почему. Да. Новейшая технология, Да, да, да. Так что это будет не, с не страшно. Да, идемте. Я скоро приду. Так. Держите. Угу. А нет, это нам пока не понадобится. Да, давайте пока туда, а потом обратно. А, сюда же, да? Да, да, да. Пока, пока да, пока да. Все. Ну все, можно назад. Так. Ой. Мы. Все, возвращаем. Угу. Возвращаем, возвращаем, возвращаем. О. Так. А, бекончик, так. прямо. Да. А украинского мы... независимого кабанчика. А мы еще в наш соус добавим микадо, э, томаты, свежие томаты. Mm, да, сам бы съел, но нельзя. Так, вам надо придумать какое-то задание, Валерий. Да, давайте. Да, я уже практически придумала. А придум... зелень вы говорили придумала. потом. Зелень потом. Ага. Да, хао, отличный вариант. Хорошо, что я умный и знаю, какие да. наблюдать. Можно резать? Да, мелко. Мелко, Можно да. Надеть. Лук лучше поменьше. Хорошо. Резать, так. Вы же видели, как я из Слушайте, сал? А вы горошек не добавляли. Можно и горошек туда добавить? А я сейчас добавлю. Так, все остальное мы делаем быстро. Но вот скажите, так мы остановились на международных проектах, да? Да, что, что Укрбус-концерт. А мы это сделаем вот так. по поручению Министерства культуры, организовывают. День Победы. Это мы уже поговорили о да. а Дне Победы. А, а сейчас побед, что а да, организовываете? Ну, недавно вот. Мы организовывали Дни украинской культуры uh -huh. в Израиле. Пригласили мы на этот проект двух метров. Кто? Это, Это кто Ива Мобол oh. uh -huh. и Николай Гмытюк. Правда, израильтяне. Да-да-да-да. Я, я просто <с думаю, стоит ли это делать. Когда его Бубл приехал, они говорят, это что, Игорь Корнелюк? Мы говорим, нет, вы что, Игорь Корнелюк в Питере живет, это его Бугл. Ну, они оба такие. А, похоже, да? А ну-ка, спой нам, как это. У есть билет на балет. Вот, но его Бубл, когда запел своим громким голосом, конечно, он убедил Это у нас вино. Мало у нас вина, к сожалению. Да? Да, но мы делаем это. Наверное, все выпили за кадром. А мы переходим к финальной стадии нашего процесса приготовления вкуснейших блюд на светской кухне с Валерием Куцеваловым, директором УКР Госконцерта. Вы же музыкант, да? Да, Я про, прочитала, что да. вы играли в духовом и джазовом да, оркестре. О а чем вы играли? Да, да. Там не написано. Я на трубе. Я в детском образцово-показательном духовом оркестре сначала угу. играл в Киеве. Так. Потом отца перевели служить в Польшу. В Польшу я уже попал в джазовый ансамбль военный. Вот, да, там уже научился играть на струнных инструментах, на гитаре, на бас-гитаре и так далее. Потом закончил музыкальную школу на Багане. Вот, ну и так далее. А вообще, что вы знаете, это... есть такая поговорка, что все да. продюсеры это не состоявшиеся артисты. Да, вот и ну. а вы хотели на сцену? Ну, вот, ну, конечно. Вы знаете, что, что, например, Никита... Игорь Лихута – барабанщик. Ну, Юра Никитин, бас-гитарист. Киренков тоже там. Квиленков что-то дает и поет, да, он и Лабает, и что Сингер, сингер. Ну что, друзья, я кратко повторю рецепт винегрета с французской заправкой. Он, в общем-то, отличается от классического винегрета тем, что мы добавили потрясающие продукты. Грибы опята, микада. естественно, картомишон амикада. Что мы еще микада добавили? Оливки зелененькие, немножечко каперсов, порезали туда зеленый лук. Кстати, вот я вспомнила, что репчатый лук можно было не резать. Но это на любителя, кто может, лук, можно два лука, и тот, и другой. Так, и самая фишка в заправке. Заправка делается из масла лимонного сока и, собственно, горчица, солим, перчим на вкус. И у нас получается потрясающее вегетарианское блюдо, актуальное сейчас в пост для тех, кто придерживается его. Вы накладываете, Валерий. А угу. я расскажу, из чего у нас состоят вот это потрясающее красивое, красивенное блюдо. И, во-первых, пена, пена, это так макароны называются, они вот так вот выглядят, кто не знает, но я сама тоже вот не разбираюсь. Мы сделали потрясающий к нему заправку лук, чеснок, томаты, грибочки стерилизованные, микада. Добавили туда Немножко каперсов, в общем-то, все это смешали, залили вином, пропарили. Ну, у нас такая красота получилась. Сверху украсили бекончиком, украсили базиликом. Ну, в общем-то, вот говорить можно до бесконечности о красоте, прелесть этого кушать. блюда. Но лучше попробовать, да, вот. Да. Ну, что значит Микадо? У меня для вас есть подарки, Валерий. Борогой. Корзинка вкусных продуктов от торговой марки Микадо. Готовьте с удовольствием. Это. Журнала кушать подано mm -hmm. с вкусными рецептами на все случаи жизни, с uh -huh. рецептами Пасхи, вторых блюд праздничных тортов, Кстати, хорошая штука. пирожных, да. Uh -huh. э -э для вашей супруги, или может быть для вас, сертификат от салонов красоты Фиджи на модную прическу. Uh -huh. И то, что вы просили, Валерий, с да. нетерпением, хочу вручить вам. Теперь вот я ждала, <laughs> ждала этого часа. Это новый диск, новый альбом Светланы Островской. Э -э Называется с я, люблю. я люблю, да. Шансон. Все, будем теперь знать, что слушать. А это была программа «Светская кухня» Светлана Островская и Валерия Куцевалов, директор Укргосконцерта. Увидимся! Смачные рецепты в кулинарном журнале «Кушать подано». Готуйте и с удовольствием. Як правило, смачна та корисна їжа, це дві великі різниці. Це була програма Світська кухня та я, її ведуча Світлана Островська. Дякуємо компанії Сіменс за гостинність, наш спонсор, консервація Мікадо, інформаційний партнер, журнал «Кушать Подана. Побачимось.